Исторический шторм обрушился на Западную Аляску в пятницу и субботу с 16 по 17 сентября ураганными ветрами и мощной приливной волной, которая поднялась на 1,5 метра. То, что раньше было тайфуном Мербок, превратилось в мощный северный Тихоокеанский шторм, когда он мчался почти точно на север и пронесся через Алеутские острова в пятницу и в субботу в Берингово море, вызвав опасный штормовой нагон, затопивший прибрежные деревни и города под несколькими метрами воды в течение нескольких часов. По данным Национальной метеорологической службы, уровень воды в Уналаклите превысил 3,3 метра в субботу утром и, как ожидалось, достиг 4,5 метров к вечеру субботы, достигнув одного из самых высоких пиков за всю историю наблюдений. Сообщалось о сильном наводнении в Головине, где 1-2 удара дождя и ветра обрушились на прибрежный город. Губернатор Аляски Майк Данливи в субботу объявил западные части штата зоной стихийного бедствия. Губернатор сказал, что несмотря на рекордные удары, в оперативный штаб не поступало сообщений о пострадавших.